Привет! Меня зовут Ира, и вы на моем канале о русском по-русски. Сегодня я снимаю видео с вашими вопросами и моими ответами на улице, потому что в Москве наконец-то хорошая погода, и я могу выйти, сесть на траву и поснимать для вас. Вот здесь в телефоне у меня ваши вопросы. Я буду читать их, буду также писать все вопросы здесь или вот здесь. И буду отвечать на них. Надеюсь, это видео вам понравится. Если вы еще не смотрели часть 1 и часть 2, где я также отвечаю на ваши вопросы, советую сначала посмотреть их. Ну что, давайте начнем. Итак, первый вопрос. Сколько вам лет? Мне 26 лет. В этом году, в декабре, мне будет 27 лет. Здравствуйте, Ира, мне нравятся ваши видео, как всегда. Мой вопрос, что вы думаете? Почему многие люди хотят поехать в Лондон? И вы любите этот город? Спасибо, я рада, что вам нравятся мои видео. Что я думаю о Лондоне и почему многие люди хотят поехать в Лондон? Я думаю, что многие русские, например, хотят поехать в Лондон, потому что мы изучаем английский язык в школе, и те тексты, которые мы читаем, это тексты о Лондоне. London is the capital of Great Britain. Я думаю, что все русские знают это предложение из школьной программы по английскому языку. Наверное, именно поэтому все хотят увидеть этот город. Я бы тоже, конечно, хотела посетить Лондон, потому что я бы хотела увидеть то, о чем я так много читала, что я так много видела в различных фильмах и сериалах. И я думаю, что город, наверное, очень красивый, и там много исторических мест. А может быть, вы что-то посоветуете мне, что обязательно нужно посмотреть в Лондоне? Люблю ли я этот город? Я никогда не была в Лондоне, но мне кажется, что я уже люблю этот город, но, может быть, климат в Лондоне мне не очень подходит, потому что я слышала, что климат в Лондоне похож на климат в Санкт-Петербурге, а климат в Санкт-Петербурге мне точно не подходит. Следующий вопрос. Привет, Ира, надеюсь, что у тебя все нормально. К моему удивлению, ты выше меня. И тоже думала, что ты среднего роста. Во второй части видео с вопросами и ответами я говорила, что мой рост 178-179 сантиметров. Я не маленькая. Скажи, Ира, это мой вопрос к тебе. Кто ухаживает за твоей красивой собакой во время путешествия? Обычно, когда я и мой молодой человек едем в путешествие, мы оставляем нашу собаку у родителей моего молодого человека. Его мама очень любит собак, и она всегда рада, мне так кажется, всегда рада остаться с нашей собакой. Мы бы хотели оставлять нашу собаку с друзьями, но наша собака не самая простая собака, он чуть-чуть вредный и не очень послушный, поэтому мы предпочитаем оставлять его с мамой моего молодого человека. Здравствуйте, вы по-английски свободно говорите? Скорее нет, чем да. Я не могу сказать, что я говорю свободно, но я могу говорить на большинство тем. Я смотрю сериалы на английском и понимаю почти 100%, может быть 90%. Не всегда понимаю, если используют какой-то сленг и если говорят очень-очень быстро. И, конечно, в последнее время у меня не очень много практики, поэтому мне кажется, что я немного начинаю забывать английский язык. Так, на остальные вопросы я буду отвечать стоя, потому что земля еще не очень теплая, и я стараюсь заботиться о своем здоровье, поэтому не буду больше сидеть на земле. Итак, следующий вопрос. Вы занимаетесь индивидуально обучением русского языка? Да, я занимаюсь индивидуально, но сейчас я не беру новых учеников, потому что все время занято. Я хочу не только работать, но иногда еще наслаждаться жизнью, заниматься тем, что мне нравится, кроме моей работы, которая мне тоже, конечно, нравится. У меня есть хобби, поэтому я сейчас стараюсь работать чуть меньше, чем я работала в течение этого года, потому что я поняла, что я очень устала, и уставший преподаватель, на мой взгляд, это плохой преподаватель. И я часто говорю моим студентам, что голодный преподаватель и уставший преподаватель – это плохой преподаватель. Поэтому, может быть, в следующем году я не буду брать учеников. Следующий вопрос. Привет, Ира. При необходимости, как мы можем найти нужную тему из ваших лекций? Мне очень часто задают этот вопрос, и на моем канале нет последовательности видео, нет порядка видео, потому что мои видео – это не
курс видео для какого-то уровня. Я сделала плейлисты, и в этих плейлистах я сделала порядок уроков, чтобы вам было удобнее. Но пока я не могу придумать, как сделать порядок всех уроков, поэтому вам нужно выбирать тему и смотреть видео. Также вы можете воспользоваться моим сайтом. Пока еще сайт я разрабатываю, он еще не готов. Возможно, на сайте потом будет поуровневый курс моих видео. Но пока, к сожалению, это невозможно, потому что я еще не сделала видео на все темы. Следующий вопрос. Здравствуйте, как я могу записаться на ваш курс? У меня нет курсов, я не работаю в онлайн-школе, я работаю в университете, а также занимаюсь с учениками индивидуально, но сейчас я не беру учеников. Как можно проверить свой уровень русского языка? Спасибо за ответ. В части 2 вопросов и ответов я говорила, что на сайтах университетов, я оставлю еще раз список университетов здесь, вы можете посмотреть описание к каждому уровню владения русским языком как иностранным. Если вы хотите узнать свой уровень языка, то лучший способ это сделать – сдать экзамен на знание языка. Экзамен можно сдать в этих университетах или в любых других центрах в вашей стране или в России. Так, следующий вопрос. Я занимаюсь спортом, у нас тоже хорошая погода. Я очень рада. Да, я тоже начала бегать давно, я очень много бегала каждый день, потом я долго не бегала, а сейчас опять начала, и это прекрасно. Занимайтесь все спортом. Ответьте, пожалуйста, знаете ли вы Кыргызстан? Да, конечно, я знаю Кыргызстан. К сожалению, пока я там не была, но я очень хотела бы побывать. И следующий вопрос, была ли я в Узбекистане? К сожалению, тоже не была, но я бы очень хотела увидеть и Узбекистан, и Кыргызстан, и многие другие страны, но из-за моей работы и, конечно, из-за финансов я не могу посетить все страны, которые хочу. Но надеюсь, что когда-нибудь я побываю и в Узбекистане, и в Кыргызстане, и в тех странах, о которых я давно мечтаю. Наверное, вы уже знаете, о каких странах я говорю, потому что я уже несколько раз упоминала их в своих видео. Может быть, вы напишите мне внизу в комментариях, в каких странах, 3 странах я мечтаю побывать. Итак, кажется, это все вопросы, которые вы мне задали. Я надеюсь, вам было интересно услышать ответы на них. Если вы хотите, чтобы в следующем видео я ответила на ваш вопрос, пожалуйста, пишите ваши вопросы внизу в комментариях. Я сохраняю все вопросы и 1 или 2 раза в месяц делаю видео с ответами на ваши вопросы. Это могут быть вопросы обо мне, о русском языке, о России, о спорте, о еде и так далее. Все вопросы, которые вы хотите мне задать. Спасибо, что вы посмотрели это видео, и я желаю вам удачи в изучении русского языка, и увидимся в следующем видео. Пока!